Ось і вечір наступив, 8 серпня. День пройшов. Сьогодні жарко було. Я два рази їздив працювати в місто. Камера виручає. Дивлюся за мамою по камері. Зараз пішла кудись. уже жара спала. А, вон она, вон она. Курить. Курить. Мои мысливцы бегают. А мама курить. Ма, а? далеко ходила? Все? Ходила далеко. Кто? Ходила далеко. Ну, за ворота. На шо? Так посмотрела. На что? Ну посмотрела на не знаешь, что туда-сюда люди не ходят. Не ходят, бо все выехали, одни мы тут живем. Мог. Все выехали, все лягали, все, все лягали. Я решила походить, а не сидеть. О, я тебе сказал, треба надо ходить, а тут ты говоришь, ноги болят, ноги болят. Так надо не... ходить, чтобы не болело. Да я хожу, вон, что мало де делаю, да? Нет, я же не говорю, что ты мало делаешь. Там осталось чуть-чуть, и там это половина. Ну, завтра все мусор позбираем, вот, а? Трохи. Да, угу. я трохи вывезу. Завтра я там кончу. Уже. В соседнем доме. Ах. Ну, тут газон кончился. Кончился напрочь. Ну зовсім нема газону. А була така травка цікава. Ай-яй-яй. Ну та ладно. Зате в мене в мами є справи. Рвати траву. Нічого не болить. Оце все з слухом проблеми. Ма, а, нічого не болить. Ти, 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 не болит, но Ма, не добавляй себе каждый день по одному року. 86. А все равно много. Да это много. Сколько дед уже... жив? Сколько а... дед жив? Это очень много. Ма, сколько дед жив? Дед, дед сколько жил? Дед сколько жил? Дед сколько жил? Дед? Да. Сейчас скажу, сколько дед жил. Он где-то... После ста умер. Деда ну. после ну, ста. Ж карма. Так что тебе еще жить и жить. Ха-ха-ха. А я мечтаю так заснуть и не проснуться. А оно сердце работает. Ну правильно. нефиг тут. Работает. Руку покажи. Ну, это руку по руку покажи, что нигде не ни, ни поранило, ничего? Не, не, не. Все? Не поранило. Слава Богу. Ну, порядок я ж там навожу. Я знаю, я бачу. Немножко... Я ж контролюю. Там уже немножко осталось. Угу. А потом... А потом, не знаю, везде уже как будто бы вырубливать еще, я думаю, вот, вот типа вытягивать уже. вот то пионы старые. Они уже, видишь, же желтые. Но их не надо с корнем вырывать, их надо срезать, ножицами не, срезать. Нет, они от семена растут. Нет, там у них внутри они от корня растут. А я тебе говорю, от семена растут. От корня они растут. Они семена бросают да. ну, и растут. тобе виднейше. Тебе же 86 років, ты ж много знаешь. А? Ага. ага. Тебе ж восемьдесят шесть лет, ты ж больше знаешь, чем я. Конечно, больше. Хо-хо-хо. А. Дед Мороз. Я уже в школу ходила, а ты еще в пизде сидела. Да ну не матюкайся. Он высня засохла. Вот такая жара, что вышня засохла. Так, сегодня...